концерта солистов театра на Басманной прозвучит песня «Дружба», написанная в 30-е годы прошлого века Владимиром Сидоровым и Андреем Шмульяном. Эту песню в свое время исполняли Вадим Козин, Леонид Утесов, Клавдия Шульженко и другие звезды советской эстрады. В кино она впервые прозвучала в кинофильме Карена Шахназарова «Зимний вечер в Гаграх». Ну а сегодня для вас ее исполнят солисты театра на Басманной. Ирина Баженова, Константин Месропян и все участники сегодняшнего концерта. Под ваши аплодисменты, друзья. Близки, что слов не нужно, все повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь. Веселье час придет нам снова, вернешься ты, и вот тогда. Друг другу слово, что будем вместе, вместе навсегда. Дорогие друзья, мы поздравляем вас с праздником, с Днем России! Перед вами выступали солисты Московского музыкального театра на Басманной под руководством заслуженной артистки России Жанны Пердериан. Перед вами выступили Юлия Форсова, Евгений Петиш, Дарья Каденская, Константин Месропян, Ирина Елисеева, Алекс Клепс и Екатерина Юркова. Меня зовут Юлия Романова. С праздником вас, друзья! С Днем России! Веселый час, придет нам снова, вернешься ты.